Это наша гостиная 10 января. 3, 2, 1, 0. А это уже наша гостиная 13 января. Мы решили спальню соединить с гостиной, так как на Новый год у нас всегда много гостей и не хватает места. Ремонт сделал муж, так как он сам мастер по ремонтам. Конечно, я тоже была в помощниках, помогала ему. Единственное, натяжной потолок делали другие мастера. Стены мы покрасили шелковой краской. Каркас камина мы собирали сами из гипсокартона, а скульптуры заказали в магазине. Без помощи дочки тоже не обошлось. Шторы я не стала менять, так как их купила до Нового года. Вот окончательный результат нашего ремонта. Освещением тоже занимался муж, и мне кажется, получилось очень даже гармонично. Спасибо за просмотр и до новых встреч!